Для детей фиолетовый лес – это сказочный мир, в котором они, действуя с играми, становятся соучастниками забавных и таинственных приключений, где препятствиями служат логические и творческие задачи, а мотивацией их решения – участие в судьбе любимых героев. В фиолетовом лесу живут сказочные персонажи с интересными именами: девочка Долька, паук Юг, медвежонок Мишек, лопушок, незримка Всюсь и другие. Самый главный герой в фиолетовом лесу – волшебный мальчик Гео. Он доверчив, смел, любит помогать другим и очень сообразительный. Все загадочные истории и чудеса с персонажами происходят в фиолетовом лесу на чудо-островах, полянке чудесных цветов, озере Айс, на голубом ручейке, в городе говорящих попугаев. Итак, приглашаем всех в сказочный мир фиолетового леса. Ой, что такой клубочек? Может быть, он волшебный, необычный, да? Мягкие. Мягкие такие, пушистенькие, Как подушка. как подушечка, да? А это как одеяло. Он, может быть, нам покажет дорогу? Да. Куда-то нас поведет за собой, да? Покатился клубочек, катится. И прикатился он куда? Прикатился он к полянке. Но уже не делают на полянке, ребята. Они собирают цветы. Собирают цветы, а что еще не могут делать? Любуются. Чем? Цветами. Любуются И цветами. загуляют. И нюхают. Просто гуляют. Нюхают. Нюхают цветы, да. Но тут неожиданно начал капать дождь. Как же быть нашим друзьям? Что же делать, ребята? Могут они спрятаться в домике каком-то или под зонтом, а еще В доме. в домике, а еще Или что-нибудь? под деревом. Можно, конечно. А вот где же взять зонтик-то? Можно сделать. Можно сделать? А Но его еще? можно дома сделать. Вот тут нужно сначала молоток из банки, а потом и все. А из чего мы можем делать? И лего. Из лего, из игр, да? Ну берите для себя любую игру и составьте зонтик из частей. Сколько получилось зонтов, ребята? Много. Много получилось, да, у нас зонтов? Да. А сколько нам надо зонтов для наших друзей? Два зонта, да? Да. Еще другие. Ну, у нас, ребята, много зонтов. Что же нам делать? Вот у меня всем зонтику. Кому всем? Ребят. Итак, медвежонок Мишек и пчелка Жужа выберут для себя зонтик и предложат своим друзьям. Медвежонок Мишек и пчелка Жужа хотят вам сказать спасибо. За что? За то, что вы им помогли. Вы сделали им зонтики, да? Да. Дождь прошел, ведь какие они радостные, довольные. Да. Не намочило их дождик, да? И появилось солнышко. Ребята, а когда приятно гулять по полянке? Когда солнышко. Когда солнышко, Когда тепло. когда тепло, правильно. Ребята, а вот солнышко, это хорошо или плохо? Хорошо. Хорошо. Почему хорошо? Потому что оно светит, а если дожди, то плохо. Солнышко светит. Еще почему хорошо? Если дожди, то дома сидеть. А кому хорошо от солнышка? Людям. Людям, еще кому? Деревьям. Деревьям, еще кому? Посадки. А всегда ли солнце хорошо? Да. А когда плохо? Вот когда солнце ярко светит, бывает плохо? Нет. А вот если на солнышке находиться долго-долго-долго, и солнышко яркое, теплое, яркое, бывает плохо? Нет. Вот если на небе будет яркое солнце светить, Ну вот. и вы будете смотреть на солнышко, вам приятно будет? Да. Да? А вот мне не всегда приятно. А если долго загорать на солнышке, то что может произойти? Получить азот. Солнечный удар будет. Молодцы, спасибо, ребята.